Зараз прийшов час. вийти на нашу сцену Артему Лойку. Я читаю рядом ровно столько, сколько выхожу на сцену. Это я весь это море. Мои мысли и движения, мои рифмы, моя мнения. Я от них я не трястею. Да, иду к своей цели и знающих я. со мной а уличные, я они, они во мне И мы сейчас не сутулимся И в груди бьет если звучит эта музыка Пусть сейчас я на сцене, но завтра буду на улице У меня есть талант, читаю как Эмиром Или доля таланта, а может доля везения Может вовсе случайно читаю рэпом на сцене Во время, когда модно читать рэп и стыдно Еселина Модно и престижно просто деградировать медленно Устал слушать юбки в своем пластмассовом телеке Или рэперов, которых кино может хватит Ответьте мне хотя ладно не надо. Мир давно не достал, сейчас учат леди Гагу и не знают высотка. И все делается, это очень даже осознанно. Но смотрите, чтобы очнуться было слишком непоследно. Читаю это, на этой сцене everybody. В, everybody. Этом в этом everybody. зале я и М, но я не М я всего лишь Артём. уверенно ловит момент Я на позитиве, хоть и был не настроение Просто наша жизнь, как поезд, а мы как она Каренина Очень тяжело ведь наводить такие движения Но если честно, для этого не надо быть гением Вот, к примеру, я сидел себе тихо дома И никто, наверное, не знал опера Тёма А потом, наверное, узнали и не только знакомые Да просто я всего лишь соизволил поднять свою попу Так вот, ребята, стоп, Почему я веду сейчас На моем месте мог оказаться любой из вас У меня два правила, могу рассказать Надо просто чего-то хотеть и что-то поднять Хватит сидеть на месте и тяжело сопеть Жаловаться на страну, мол, она погубит всех Искать и обсуждать все проблемы из новостей Поищите лучших, желательно в себе Лучшая страна Европы или катастрофа Зависит от тебя стопором, не парень стопором Уверена, дома давай Потому что твои поступки, по сути, каждый на сутки Везут, без судьи, обязательно будут я Это а твой край, помойка или чистое место сам решай, что-то поменять или тупо на диване лежать Иметь большие дела или большой живот от пивка Мечтать быть налёблен, и быть на действовать и достичь ста Нашу жизнь изменить способны только мы сами Начать жить и забыть существование А кто же изменять станет? Кто крайний? Крайние не иные, как мы с вами Кто виноват, что болеет страна? Это ты, это мы, это, это вы, это я Говоря плохими словами, да, так получается тогда Мы жалуемся днями на самих же себя И этот припев подходит каждому И пусть каждый, читая со мною, скажет Ну, правильно, осознав мои слова Все зависит от меня Кто виноват? Что болеет страна? Это ты, это мы, это вы, это я От меня тебя не ее сейчас зависит болезнь покинет нас Зависит от меня Артем Лоик на сцене шоу «Украина моя талант» Спасибо большое. Спасибо. Ти, хлопець Днівроку, ти так довго йшов на цю сцену і на так багато інших сцен по дорозі заходив, що навіть скут. Ну, просто я вирішив все-таки підняти кое що і почати працювати. і все пропало. Все. Ну, ця сцена тобі дуже личить. Як ти почуваєшся на ній сьогодні? Блін, круто! Дякую всім. Цікаво, що з цього приводу думають наші судді Ігорю. Класні тексти, е, гарний драйв, маса позитиву, дуже добрі очі, е, посмішка чарівна. Ти готовий артист. Е, ти я почув, що ти навчився співати. Артеме. пам'ятаєш, ти приходив на екс-фактор, приплутав двері. А зараз ти не переплутав двері і ти прийшов туди куди потрібно. Я тобі хочу сказати, що це дуже сильно. Молодець. Большое. Слава! Як тобі. Звернення артема до народу України. Ух, хе -хе. Парень, ну ти реально крут, що тут скажеш. Ти реально крут. Спасибо. Sir. Сразу видно, что ты получаешь огромное удовольствие, выступая на этой сцене. Это твое место. Ты там, где нужно. Мне очень приятно, что наш проект принимает участие в твоей судьбе. Ровно как и ты принимаешь участие в судьбе нашего проекта. Так держать. Спасибо. Влада, я тебя не бачила таким. Ты ведь став, что трапилось. Я сам в шоке, Оксана. Просто ощущение, что я не, не судить здесь должен, а я пришел на концерт к классному исполнителю от, от слов, от исполнения которого есть над чем задуматься. Это абсолютно попадание в десятку, и я согласен про слова про Потапа и про всех остальных, там пора подвинуть уже кое-кого. Давно пора. Спасибо самое горячее выступление сегодня. И после всего, о чем ты рассказал в своей вещи, у меня уже появилось желание поднять свое кое-что и бежать и развиваться. Если бы не прямой эфир, вот меня бы уже здесь не было. Спасибо, браво. И Украина, голосуйте, это талант. Спасибо большое, Да, Артема. Теперь тебе з'являтися явля... в садочку точно не можно, бо тебе розірвуть, Дійсно згодна, тільки не тільки, а згодна з тим, що ти проспівав, проговорив, що все прочитав, все залежить тільки від нас, все залежить тільки від вас, шановні глядачі. Якщо заклик Артема не залишив вас байдужими, якщо цей хлопець вам до серця, не змушуйте його хвилюватися через свою долю у нашому проєкті. Підтримайте його за телефоном 102. 007. Та надіславши смс з кодом 07 на номер 3399. Чим більше ваших голосів, тим більше шансів у Артема опинитися у великому фіналі нашого шоу. Артеме, дякую тобі. Це був Артем Лоїк. Спасім.